ваши усилия, вашего комитета и так далее. С другой стороны, у нас появился в городе центр славянской культуры. Я хотел бы, чтобы наш руководитель управления культуры Николай Владимирович показал вам этот объект. Он представляет собой серьезный дворец культуры и парковую зону, нормальную парковую зону. В летний период времени можно там проводить серьезное мероприятие. Он приведен в надлежащий вид. Может... Я думаю, что мы в центре славянской культуры сделаем наши праздники народного творчества. Там можно сегодня уже проводить все это и решать вопросы, которые Необходимо. Поэтому предложение, пожалуйста, отработать с оргкомитетом. У нас достаточно много талантливых народных мастеров, которые сегодня занимаются и украинским творчеством, и народным творчеством. Поэтому я думаю, что мы будем поддерживать ваши начинания, ваши инициативы и так далее. Спасибо вам за оценку труда наших мастеров. Я понимаю, что мои, так сказать, это, сам, это про форму, а те люди, которые непосредственно участвовали, те, которые показали свой талант, свое мастерство, я благодарен вам за то, что вы их оценили.